Здравствуйте, господа. Вот к нам поступила очередная машина Hyundai Elantra со стуком в двигателе. После периодической разборки мы нашли вот такой вот гидрокомпенсатор. Полностью в разбитом состоянии, как вы видите. Но это нас не спасло. Это было полбеды. После того, как мы залезли дальше, так как текла прокладка на 4-м цилиндре, мы увидели вот такую картину. Вам, наверное, сейчас хорошо видно. Это поршень 1-го цилиндра. Видите, возле впускных клапанов набойка и посередине удар. Также это заметно и на 2-м цилиндре. На 2-м поршне цилиндра. Вот он, смотрите. Видно, да? Вот. Это свидетельствует о том, что в цилиндры попали инородные вещества, предметы. Как они могли попасть, опытный профессионал должен знать. Либо через свечной канал, либо через впускные трубы, то есть через инжектор. Ну, так как это не пылесос, значит, их могли забыть в инжекторе. Но машина, напомним, ремонтировалась все время в автосервисе. Вот. Многие предпочитают ремонтироваться в автосервисах, в результате чего там не ангелы и не боги, которые ремонтируют машины. Также обратите внимание на эту крышку. Вот вы видите, да, потертость ремней. Вот. Видите, в каком она состоянии? Она была снизу не прикручена на 2 болтах. В результате чего попадание грязи и попадание всего остального, воды и влаги, выводит из эксплуатации ремень ГРМ. Вот. Теперь обратите внимание на головку, чтобы не быть однозначным. Видите, да? 1-й цилиндр. Вот они видны набойки инородного тела. И вот 2-й цилиндр. На нем еще даже остались вот они кусочки этого металла, который долбил в этих цилиндрах. Вот из-за простой халатности или, может быть, кто-то даже и специально, нам это неизвестно. Это не факт. Но факт налицо. И скорее всего, повреждены кольца 1-го цилиндра. Вот обратите внимание, как эти стоят и какой шум у нас сейчас будет на 1-м цилиндре. Смотрите. Слышите? Вот. Скорее всего, вещество мелкое попало туда под поршень, потому что зазор все равно есть, и может быть даже раскололо цилиндр. Так что при выборе автосервиса не смотрите на красивые вывески, а пользуйтесь советами людей, которые ремонтировали и знают, где хорошо делают. Спасибо за внимание.